свет ни заря к ежику с медвежонком прибежал заяц. «Эй!» — закричал он. «Эгегей! Эгегей!» «Ну что, говори!» — сказал медвежонок. «Эгегей!» — вопил заяц. «Ты говори же!» — ежик начал сердиться. «Эгегей! Эгегей! Эгегей!» И заяц убежал. «Чего это он?» «Не знаю», — сказал медвежонок. А заяц птицей летел по лесу и вопил истошным заячьим голосом. «Что это с ним?» — спросила белка. «Понять не могу», — сказал муравей. А заяц сделал полный круг и снова выбежал на медвежью поляну. «Скажешь или нет?» — крикнул медвежонок. Заяц вдруг остановился, замер, встал на задние лапы и... «Ну же!» — крикнул ежик. Расхохотался заяц и понесся со всех ног прочь. «Может, он сошел с ума? Сошел с ума?» — тараторила сорока. «Да нет, он в своем уме, в своем уме!» — долбил дятел. И только заяц ни у кого ничего не спрашивал, никому ничего не говорил, а вольный, как ветер, летел по лесу. «Знаешь, — сказал медвежонок, — мне кажется, он вообразил себя ветром. Он мне как-то сказал: представляешь, медвежонок, если я стану ветром». «Это здорово, — сказал ежик. Только заяц никогда до такого не додумается». И ошибся, потому что заяц в этот легкий солнечный день действительно с утра почувствовал себя вольным осенним ветром, летящим по полям и лесам.